Всем доброе утро! Сегодня 24 августа 2023 года, четверг, город Харьков, на улице плюс 18. Сейчас ясная и солнечная погода, без осадков, с небольшим ветерком. Солнышко давно сегодня встало в 5 часов 37 минут, зайдет солнышко в 19 часов 37 минут, долгота дня сегодня 14 часов ровно. Что сегодня хороший и погожий день, классный. Сегодня нам синоптики обещают до плюс 24 градусов, небольшой ветер, но без осадков. Да, на улице действительно неплохо похолодало, и в доме, кстати, тоже стало прохладнее, это просто замечательно. На улице сейчас, ну так, я не знаю, кто любит очень прохладную погоду, но если уже совсем нетерпимо, то можно и одеть кофту какую-то сверху, потому что, ну, такой ветерок прохладный, но это очень здорово, очень классно, это все лучше, чем дикая жара. То сегодня кое-какой урожай мы насобирали, так что идемте покажу. Ну что, вот такие вот классные свежие кабачочки нам удалось сегодня собрать на огороде. Скорее всего, мы их пожарим. Что-то я закрою, возможно, что-то натру в морозильную камеру. Общий вес кабачков 2 килограмма 620 граммов. Еще есть какая-то зависть, но, к сожалению, не хватает им воды. Как бы мы ни поливали, это все-таки не то. Когда будет дождик, природа, пожалуйста, дождик очень нужен. Хотя, конечно же, кабачков у меня уже достаточно, я их еще не успеваю перерабатывать, ставлю в очередь, так скажем. Но все равно свои кабачки это, безусловно, очень хорошо и очень здорово экономит деньги. К слову сказать, у нас килограмм кабачков приблизительно стоит где-то в районе 15-18 гривен, поэтому сильно много не накупишь их, даже на закрывашке. Вчера я наконец закрыла 3 трехлитровых баночки, опять ассорти, опять в сладком маринаде. Кабачочки, как вы знаете, это свои, я потихоньку вырабатываю. Помидорки частично покупные, частично с нашего огорода. Огурчики наши. Вот, разрезала насколько могла, потому что они достаточно такие большие были. Все корявенькие, не корявенькие, все туда пошли. Но сегодня на повестке дня у меня будут помидорки. Помидорки это не мои. Вчера мне соседка тетя Наташа, у нее хороший огород, побольше, чем у нас, принесла мне вот такие помидоры. Говорит: Оля, забирай, говорит, как-то переработай или на томат, или что. Вот, поэтому я сегодня буду заниматься помидорами этими. Думаю, что хочу перетереть все это на томат и закрыть на зиму с чесночком. Подготовила я уже банки литровые. Вот, ну и буду сегодня закрывать. Ну, а сегодня у нас большой праздник в стране. Сегодня 24 августа, День независимости України. 32 роки тому була проголошена незалежність України. Це для нас дуже велике свято, дуже велика подія для всіх українців. Тому я всіх поздоровляю з цим святом і, звичайно, всім бажаю миру. Лише миру. Ми нічого більше не просимо. Коли буде мир, усе буде. Что, все я вам рассказала, показала сегодня. Поэтому всем сегодня хорошего настроения, хорошего четверга и всем пока.